покажу далее. Вот у нас тут засыпаем под воду. А вот тут у нас уложена закладная под канализацию. И идет к септику. Септик у нас из двух колодцев переливных. Так укреплен септик. Септик нам выполняли ребята. Филипп. Чтобы связаться с ним, я номер еще оставлю. Напомни мне. И вот можете, сейчас, секунду. И вот можете номер посмотреть, позвонить, вызвать ребят, все делают там в лучшем виде, со своей техникой, со всем на свете.